Всем привет! Сегодня у нас опять очень интересный автомобиль. Это Opel Astra хэтчбэк в максимальной комплектации. Если вы вдруг увидите, что какая-то опция тут отсутствует, то пишите об этом в комментариях, но скорее всего вы ее не найдете, потому что это реально очень богатая комплектация. Есть какие-то функции, которые вообще я даже на D-классе или E-классе не видел. Поэтому давайте по порядку. Внешне, вот видите, автомобиль в очень красивом цвете, необычным, особенно на солнце еще круче раскрывается. Это у нас хэтчбэк, двигатель 1.5 дизель на 130 лошадей, 300 крутящего момента с 8-ступенчатой коробки передач. Автомат, да? Это iSyn. Вот так внешне выглядит автомобиль. Начнем с колес. Тут у нас 16 колеса в диаметре, но, скорее всего, вы скажете, что для максимальной комплектации они слишком маленькие. Во-первых, они красивые, по моему мнению. Во-вторых, из-за них, включая из-за них, очень комфортный автомобиль. Реально глотает ямы вообще как выше класс, чем он есть на самом деле. По поводу комплектации. Фары Matrix LED. Такие же противотуманки, но тоже, только не Matrix, но тоже LED. Передние, задние парктроники. Есть круиз-контроль адаптивный. Есть камера 360. И по сравнению с предыдущими поколениями, тут реально 360. Да? Есть все 4 камеры. Вот так спереди выглядит автомобиль. Двухцветный окрас кузова, то есть черный верх. Тут есть панорама, которая открывается. Бесключевой доступ. Без хрома пакет, то есть black пакет. Все у нас покрашено в черном. Очень интересная задняя часть, потому что вот тут есть противотуманка, а здесь очень интересный третий стоп-сигнал, который вертикальный, не горизонтальный, как обычно. Как я сказал, бесключевой доступ, датчики мертвых зон, двойные передние стекла. Это очень, опять же, необычно для Opel Astra. Вот такой салон. Два больших экрана, которые почти соединяются в ровную плоскость. Есть, конечно, но его вам не видно, обогрев лобового стекла. И вот смотрите сюда, проекция. Представляете себе, проекция на Opel Astra. Так, включаем двигатель. Нужно нажать чуть побольше из-за того, что машина новая, она не активирована. Многие функции не работают сейчас, но хотя бы так посмотрим на автомобиль. Экран имеет такие вот дублирующие функции. Они именно кнопки, не сенсор. Подогрев передних сидений, обогрев лобового стекла, подогрев руля и уже кнопки для мультимедии. И тут есть кнопка «Быстрый доступ к климат-контролю». Климат-контроль двухзонный. Вот отсюда опять же дублируются кнопки для климат-контроля. Отсюда открывается, то есть разблокируется автомобиль. Кнопка аварийки. Очень глубокая ниша вот здесь. Она закрывается. Телефон вообще теряется, когда вы его там ставите. Но можно его ставить вот здесь, потому что там есть беспроводная зарядка. 2 USB-C и розетка 12 вольт. Вот так. Плюс ко всему можно ее закрыть. Тут опять же можно положить тот же телефон. Подстаканники тоже закрываются. Управление коробкой. Есть драйв, нейтралка и задняя передача. Вот задняя передача включает сразу и камеру. Тут видите, что есть камера 360. Если нажать на всем этом, очень хорошее качество. И можно эти режимы тоже
менять. В принципе, очень удобно. Опять же, отсюда ставится в паркинг. Здесь режим механики. Тут и тут ставится в паркинг. Да, по поводу коробки, помните, есть подрулевые лепестки. Тут можно поменять режимы езды. Их тут 3: спорт, комфорт и эко. А комфорт имеется в виду обычный. Электроручник. И опять же ниша, вот где можно оставить ключ, если хотите, вдруг он у вас не в кармане. Потому что у нас есть бесключевой доступ, поэтому ключи вообще тут могут и не быть. Опять же, вместительный подлокотник. Открывается как на 212-м Мерседесе. Да, но он тут еще глубже. И в принципе по центральному тоннелю это все. Кожаный руль прикольной формы. Скос имеет внизу. Имеет подогрев. Вот так. Растут обороты вот здесь. И здесь уже скорость. Можно вот этот меню поменять. Круиз-контроль адаптивный. И, кстати, это тоже очень классная функция. Выводит карту на этом экране. Прям топ. Еще интересный момент, который на первый взгляд кажется, что его нет. Вот такая ниша. Нажимаете на эту кнопку и открывается вот как бы небольшое, но все равно что-то тут можно положить, что будет скрыто от глаз, и не каждый поймет, что тут можно открыть. Все покрыто тканью, и можно все это закрыть. Вот так. Кстати, вместительный, но опять же очень премиальное покрытие бардачка. Это не ожидаешь прямо от C-класса, что будет так. Дальше, выше у нас есть, тут тоже есть подсветка, черный потолок с панорамой. Это все закрывается, открывается вручную. Люк мы не сможем открыть из-за того, что не активирована функция, но он открывается. Давайте теперь сядем сзади. Вот я устроился удобно за рулем. У меня 1,88 м. Сейчас посмотрим, сколько места остается сзади. Сажусь сам за собой. И посмотрим, сколько места тут есть. Ну вот, 1,88 м. Места остается. Да. Как бы кулак можно тут положить с трудом, но все равно. Но место остается. То есть 1,90 м за 1,90 м легко сядет и будет удобно. У нас тут обдув, один USB-C и такая маленькая ниша. Что-то можно тут положить. Соответственно, есть карманчики маленькие. Вот такие двери. Черный потолок с панорамой. Круто выглядит. Что мне понравилось, что есть подсветка для каждого пассажира, и она LED очень яркая, прямо очень. Есть подлокотник, но его, к сожалению, не сможем открыть из-за того, что есть вот эта пленка. Вот, в принципе, весь комфорт для заднего ряда. Давайте посмотрим оптику еще и багажник. Вот такая оптика у этого автомобиля. Как я вам говорил, матричные передние фары, LED затуманки и LED поворотники. Если сейчас нажать на тормоз, загорается и третий стоп-сигнал, и получается крест, о котором я вам говорил. У кого не было Opel, как думаете, как открывается багажник? Отсюда? Нет. Отсюда? Нет. Вот отсюда.
Вот так. На первый взгляд обычный багажник, но он имеет двойной пол. Вот так он уже больше, конечно. Поставим это здесь. Под багажником есть сабвуфер и инструменты. Вот так. Если хотите сделать ровный пол, то обязательно нужен вот этот двойной пол. Сейчас покажу, как складываются сиденья. Вот так. Ровный пол. Если невысокий человек, может даже спать тут. Вот так. В остальном в багажнике больше функций, кроме подсветки и крючков, нет. И закрываю. И если нашли хотя бы одну функцию, которая тут отсутствует, но в принципе доступна для этого автомобиля, то опять же пишите в комментариях. Мне очень интересно, если вы хоть что-то найдете. А так, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и всем пока.